Поняла. Сейчас. Мы получили от нового Эдема то, что хотели, но потеря Раша. Не думаю, что это того стоило. Чужачка, у нас не было шанса учиться с нашим близнецы и их армия. Итан был с ними. Почему Итан был заодно с грешниками?
радио. Здравствуйте. Это немного, но надо довольствоваться тем, что есть. Итан привел их. Саранча. Привет, кролик. Я думала, ты уже сдохла. А ты все никак не уймешься, упрямая, как осел. Но мы тоже. Самое обидное, что мы могли бы быть заодно. Мы с тобой. Таких бы дел натворили. Но, похоже, не судьба. Покончим с этим. Я обещала.
маме, что мы не кончим, как папа. Ну, хоть повеселились, так ведь? Эй! Эй! Не умирай, первый! Нет у тебя такого права! Я старшая! Сначала я! Вот черт! Я должна была беречь тебя. Должна была беречь тебя, но не справилась. И, блин, мне так жаль, что я все похерила. Похерила. Кроличек, ты напоминаешь мне маму. Она верила, надеялась. Она хотела сделать этот сраный мир лучше, и нужно было послушать ее. Но все как-то завертелось. Делай, что должна. Приступим. Итан ушел за отцом. Ты еще можешь помешать ему. Если нет, что ж, это было круто. Да ладно, я еще жива. Ты можешь это исправить. Или просто уходи, и мы больше не встретимся. Принесла.
Я тут, едем. Итан, что ты сделал? То, что должен был. Освободил себя. Освободил всех от тебя. От твоих правил. Итан, нет. Я возьму то, в чем ты мне отказал. То, что ты отдал чужачке, но не отдал мне. Я твоя плоть и кровь. Такова воля Бога. Что ты знаешь про его волю? Я пытался защитить тебя, сын! Вкус сладок. Что? Им овладел грех. Помоги, прошу.
Итан? Нет. Отец. Отец. Мне жаль. Я знаю. Мне страшно. Я знаю, сын. Ты простишь меня? Его вина лишь в том, что я его отец. Но почему мне нельзя? Ты знаешь ответ. Но я хочу быть сильным, как ты, отец. Этот дар может быть опасен. А я не хочу подвергать тебя опасности. Ну, а когда вырасту? Даже тогда. Но почему? Я его хочу. Божий замысел не таков. Ты понимаешь, сын? Ты уже старый. Когда умрешь, я его возьму. Я думал, что понял волю Божью. Думал, он хочет, чтобы я создал новый Эдем. Но не я его пастырь. А ты? Мою душу поразила опухоль. Я чудовище. И нес лишь страдания и смерть именем Божьим. Моя семья стала прахом. Эдем стал пылью. Этот грех не искупить. Не замолить. Правосудие лишь в Божьей деснице. Замкни порочный круг. Даруй мне правосудие. Освободи.
Готовы идти. Им удалось сплотить нас, и вместе мы многого добились. Солнце пригревает, но после заката все равно холодно. Привет. Ты молодец. Он был бы горд. Посмотри, сколько мы сделали. Чего достигли. В мире полно опасностей, но мы справимся, да? Столько раз мне казалось, что ничего не выйдет. Что все это бесполезно. Но мы не сдавались. Была надежда. За надежду.